Советское время, советская лексика, фразеология. Это важно в этой песне. И вообще меня поразило, ведь Щербакову тогда было 23 года. Но как такой молодой человек мог написать вот такую совершенно вот... Просыпаюсь, и гложет стыд. До чего довело вино? Все, что может болеть, болит, остальное бесчувственно. И к тому же весь дом вверх дном, а не только весь дом, вся жизнь, а уж если кругом разгром, да хоть под поезд беги, ложись постоянно чуть где чего, скажем, грамота или деньга, как другим, так всегда. Ого, а у меня как всегда. Ага. И со вздохом еще таким улыбаются сквозь очки. Даже если скажу, очки, будь здоров, говорят другим. Эх, отрезанный я ломоть, позабыла меня страна, и жену подарил Господь. Ой, чудо-юдо, а не жена. Нет, ну как-то она все угадывает, как одно, понимаешь, с другим увязывает. А ведь я должен при такой жене сохранить себя мужиком, что с одной стороны накладывает, а с другой стороны обязывает, только я при этом с любой стороны выхожу в ней дураком. Нет, ну как это ей все не лень всю рожу совать свою, каждый день на меня трень-брень, отчего это я, мол, все пью? А я и сам пить хоть час, а ну когда каждый день трень-брень, ну, не выдержишь иной раз. Ну, так потому и пью каждый день. А расколись раз мое телечко, прогори душа синим пламенем, пропади ты мозг, да извини ум, только горе мне от тебя. А ведь помнится, было времечко, я ведь тоже ходил под знаменем, я ведь тоже мечтал в президиум сесть на празднике октября, и себя самого мечтал так высоко нести, борясь, и понес, да, видать, устал, уронил, понимаешь, в грязь. Просыпаюсь и как не спал, повторяется странный сон. Если раньше хоть стыд голодал, то вчера днемся и он. Или сам я себя несу, а или кто-то меня несет. Все равно я один в лесу, и никто меня не спасет. А ведь вырваться, выйти из лесу всей душой хочу, прямо как никто. И хотя я сам чай не суперстар, но все ж не сукин сын, не того. Только страшно мне, а вдруг вылезу, а не дай бог вдруг, там не дай бог, не бог весть что, а не дай бог вдруг, там еще злей кошмар. Нет, пусть как есть.